Ебать, тут туберкулезники раскашлялись, расчахли. Вон, чахнут потихоньку вот эти вот. Ага. Вы чё чахнете? А? Вы не кашляете, я пошел, я мимо. Ага, нихуя не кашляют на меня. Вы заразите меня, я тоже кашлять начну, чахнуть. Чах, чах, чах. Ты улыбаешься, смеешься. Не чахни, Кашляют нахуй в мою сторону, бля. Я сейчас тоже как начну кашлять. Они прикольные собаки. Они для этого, чтобы кашлять на чужих.